Собственно, Калина 118 1. Вот такая проблемка. Если мы берем, вибрирует эта чашка относительно этой штуки. То есть вся мысль уходит в стойку. Значит, будет стойку на самую простую, непредвзятую. Звук должен пропасть. Скорее всего, трется поршень пустого амортизатора от цилиндра пустого амортизатора. Ну, собственно, вот она видно. Грязная пружина, сухая. И вот она полностью замасленная. То есть, вероятно, что проблема действительно в стойке, и этот звук на малых перемещениях, он существенно осложняет жизнь. Вот сейчас будем снимать, откручивать вот эти болты, развальные и неразвальные, снимать вот эту вот тягу и откручивать стойку, снимать. Метим болты, как стояли. В основном этот развальный, чтобы его также точно и поставить. С нижним болтом может быть проблемка. Обычно развальный откручивать чаще, а этот, видимо, меньше. Поэтому усилия нужно прилагать. Ну вот накидную головочку берем и берем трубу, в данном случае кувалду. И тогда он при помощи кувалды выходит. Ну вот болты вытащили, освободили, собственно, вот эту вот деталюгу и вот это. Теперь надо нам расшплинтовать вот эту гаечку, вот, и снять с опоры. Некоторые бьют кувалдой вот в это место очень сильно, вот. Ну, некоторые используют вот такой съемник, чтобы нежненько выдавить. Коническая посадка здесь на пальце, чтобы выдавить палец из вот этой вот детали. Вот, поэтому будем пользоваться, так сказать, культурно. Закручиваем гайку, создаем предварительный натяг, ну а потом можно аккуратненько стукнуть, что мы и сделаем. Создаем напряжение, а вот потом уже можно аккуратненько подстукивать. Вот стучите и чувствуете, как идет вот эта резьба. То есть она сейчас вот уперлась, а теперь легкие постукивания, и он начинает входить. Поэтому для того, чтобы минимизировать усилия всякие разные, которые сворачивают голову всяким резьбам, вот мы вот так культурненько берем и снимаем вот этот узел. Все. Вот, теперь сразу проверяйте на том конце, там вот резинка. Вот, желательно при хорошем пробеге, сейчас я вам покажу. При хорошем пробеге, вот там есть резинка на рулевой рейке. Она должна быть жесткая, не разбита. Если у вас есть желание, вот, то лучше, конечно, раз уж вы сняли тягу, поменять вот эту резинку, раз уж влезли сюда. Вот. Ну и пощупали заодно пальчик. Пальчик пощупали, чтобы не было никаких люфтов, никаких биений. Вот. Ну вот так как она, видишь, болтается вот так вот уже, да, легко ходит, то желательно посмотреть, что там у нас за резинки. Мы это и посмотрим. Ну и теперь отворачиваем 3 гайки, и опора вместе с этим самым, вся стойка уходит вниз. И мы ее будем щупать в руках. Гайки отвернуты.
И пытаемся стойку оттуда извлечь. Чтобы она оказалась у нас в руках. Надо вывернуть в сторону. Вот она, видишь, красота пошла. Коническая пружина, 118 стойка. Значит, что я хочу вам, ребята, сказать по поводу стойки. Значит, мы как люди звукоориентированные, сразу делаем что? Слышите вибрация? Вот эта вибрация, когда она стоит на кузове, она вся на кузове. В шестерках вот эта пружина ставилась, если я не ошибаюсь, на резиновый амортизатор, не амортизатор, короче, на подкладку резиновую. Значит, здесь пружина, вибрация от дороги, от подшипника, от всего накапливается. Это не что иное, как механический колебательный контур, который накапливает энергию. Вот, вместо того, чтобы ее рассеивать в тепло, он ее накапливает и отдает в корпус. И мы, грубо говоря, наслаждаемся шумом дороги, колес и всего остального. Вот, у Калины корпус чистенький, легенький. Вот, и он всю эту белиберду видит. Вот здесь мы видим что? Здесь мы видим резиновый амортизатор. И все в масле, все, короче говоря, как положено. Вот этот амортизатор резиновый, он гасит вибрацию вот сюда. Но, слышите, да, как она гудит тут в руках? Ну, я могу прислонить к корпусу, чтобы это было вообще отчетливо. Так вот ее, например, да? Это вообще, вот это вот все вибрации, их надо гасить. Для того, чтобы разобрать вот эту вот стоечку, нам надо ослабить пружину. Ну, всякие штуки продаются там, допустим, вот, но мы как бы ничего не покупаем, потому что у нас руки на месте. Значит, шпилька М10. Здесь гайка, разрезанная, внутренняя резьба 16, заваренная вот в этом месте. Здесь квадрат 15 на 15, 2 отверстия, 2 гаечки, 3 шайбочки в качестве подшипника. Значит, стягиваем при помощи ключа вот так, да? Вот здесь перемычка по диаметру получается как раз, и она симметрично сжимается. Одну сторону сжали, вторую сторону сжали. Значит, хватит ли резьбы для того, чтобы ее собрать, не знаю, посмотрим по ходу дела. Вот все, появилась щель между пружиной и упором. Вот она, все. Вот сейчас будем раскручивать вот эту вот гаечку относительно этой. Существует приспособление ключ в ключе, то есть накидной вот сюда, и здесь еще, значит, этот самый. Ну, у меня его нету, вот, покупать я его не хочу, поэтому сейчас попытаюсь раскрутить его без приспособления. Если нужно будет приспособление, сделаем сами. Вот такие дела. Ну, в общем, снял я две стойки, одна, вторая. Разобрал две опоры верхние, ну и пружину, собственно говоря. Ну, делаем дефектацию. Что у нас произошло? Значит, первая стойка, которая тарахтела, точнее не тарахтела, а ну, звук характерный, который мы слышали, такой скрип. Значит, скрип, скорее всего, связан с тем, что недостаток жидкости между, значит, вот в поршне, который находится вот здесь. Вот, и он создавал гидравлический шум. Поэтому вот эта стойка, она музыкальная. Значит, если мы обратим внимание, она еще уже не работает. Вот она. То есть там уже полностью масла нет. А вот эта стоечка, которую я снял, она потеет вот здесь. Ну, она еще, в общем, как бы могла бы работать. Но дело в том, что замена стоек приводит к необходимости развала схождения там и всего прочего. Это дополнительные деньги. Ну и раз уж влезли, допустим, в узел, его надо по максимуму превратить в рабочий, в новый. Привет.
Вот, значит, эта стойка, вот она, красота, видишь, работает. Вот она работает нормально. Но оставлять ее, как мы с вами, не можем в таком виде, потому что завтра она еще больше будет течь, и потечет, и опять нужно делать ремонт. Дальше смотрим на опоры. Но вот эту я отмыл. Только отмыл. Значит, везде, смотрите, результат будет следующий. Будет грязь, потому что здесь колесо работает, и будет масло. Вот этот коктейль, он будет и вот здесь, и вот здесь, и вот здесь. Ну, здесь в меньшей степени, но тоже будет. И самое главное, в нижней части пружины. Она вот здесь вот, значит, упирается вот в эту чашку. У пружины вот это все будет ржавое. Ну, наверное, до вот этого витка. Поэтому, девочки, когда вы попадаете на станцию техобслуживания, требуйте, чтобы специалисты отодрали, качественно отодрали. Всю краску вот эту вот, которая осталась вот здесь, она прямо будет ломтями вот такими, вот сейчас вам покажу. Вот такими, вот видите, ломтями. Значит, это, скорее всего, порошковая краска горячей сушки. Она к пружине очень плохо пристает, вот в этой части. И вода начинает под коррозию подходить, и она прямо кусками такими отваливается. Поэтому, если специалисты на станции отказываются отдирать краску, значит, эта станция захвачена рептилоидами, валите оттуда немедленно. Значит, обращаем внимание. Подшипничек один, поломанный сепаратор. Но то ли он с завода поломанный, то ли он в процессе навернулся, не знаю. Шарики нормальные. Значит, вот я их разобрал, отмыл. Значит, ну как они устроены? Это вот желтенькая, это будет верхняя часть. Вот, здесь стоит нижняя часть черная. Вот они металлические. Ну, смотрим, поверхности хорошие, без всяких зазубрин, без ничего, нормальные. Вот, пойдет. Значит, вот тут вот между ними устанавливается сепаратор, который порванный. Где он тут поломанный? Ну, его можно попытаться сделать. Можно сделать из секстолита, просветить отверстие, кому делать нечего. Вот. Ну, я подумаю. Я, может, его и восстановлю. Будет желание. Чисто для искусства. Вот. Стоит сепаратор. И вот эти шарики, которые у меня сейчас готовы к употреблению. Шарики тоже чистенькие, без питтинга, нормальные. Вот. Поэтому говорить о том, что нам не нравятся шарики, нормальные шарики. То есть, в принципе, отличный подшипник, который может быть использован, значит, в дальнейшем. Ну, вот сепаратор надо вопрос решить, и все. Значит, стоимость подшипника, чтобы вы понимали, от 500 до 1000 рублей, в зависимости от производителя. Вот, поэтому думайте. Значит, опору будем ставить какую? Опору будем ставить Севи. Ну, смысл какой, значит? Я подшипничек поставил, кстати говоря, от этой опоры вот здесь. Вот он. Чем отличается опора Севи? В принципе, как бы нормальная тема. На больших кочках, короче говоря, втулка вот эта вот, она защищена. То есть вот этой шайбой, и нагрузка уже берется всей резинкой по всей площади шайбы. У Севи вот эта вот шайба, она, вот она. То есть она уже вмонтирована в резину жестко. Она работает уже и туда, и вверх, и вниз. Вот. Ну, насколько это лучше, не знаю. Во всяком случае, ну, есть такое желание, чтобы не было этих бесконечных бестолковых зазоров, там, с рядью, там, с всеми делами. Поэтому решил пока взять Севи. Имейте в виду, и главное помните, если вы взяли Севи, не ставьте тут шайбу. Эта шайба уже не нужна.